день, дорогие ребята! Мы знаем, вы любите песни, игры и пляски, но нет ничего интереснее доброй и мудрой сказки. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок. А вы знаете, кто придумывает сказки? Конечно, сказочники. Вот послушайте, что я вам расскажу. Было это давным-давно. 225 лет уже прошло. Родился в России мальчик Саша. Был шустрый, любопытный, черненький и кучерявый. В детстве он очень любил слушать русские народные сказки, которые ему рассказывала добрая старая няня Алина Родионовна. Когда Сашенька подрос и выучился грамоте, то стал писать красивые стихи да сказки. А сказки получались у него такие ладные да чудесные, что стал он великим сказочником на Руси. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубетом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песень заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей, избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Мрррр, мяу. А вот и я, незнаменитый кот-ученый. Я пришел к вам не один, а с книгой ваших любимых сказок. Книга моя волшебная, сейчас я ее открою. Мяу, волшебство совершается, сказка начинается. Вот царица, наряжаясь перед зеркальцем своим, перемолвилась и с ним. Я, скажи мне, всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, спору нет, но царевна всех милее, всех румяней и белее. Как царица отпрыгнет, да как ручку замахнет, да по зеркальцу как хлопнет, каблучком-то так притопнет. Ах ты, мерзкое стекло! Это врешь ты мне назло! Как тягаться ей со мною! Я в ней дур-то успокою. Вишь, какая подросла! И не диво, что бела! Но скажи, как можно ей быть во всем меня милей? Признавайся, всех я краше, обойди все царство наше, хоть весь мир мне равной нет. Злая мачеха, вскочив, об пол зеркальце разбив, двери прямо побежала. В этой книге есть сказки на любой вкус. Посмотрите, 3 девицы под окном пряли поздно вечерком. Кабы я была царица, то на весь крещеный мир приготовила бы я пир. Кабы я была царица, то на весь бы мир одна наткала я полотна. Кабы я была царица, я б для батюшки царя родила богатыря. Только вымолвить успела, дверь тихонько заскрипела, и в светлицу входит царь, стороны той государь. Во все время разговора он стоял позадь забора, речь последней по всему полюбилась ему.
Здравствуй, красная девица, будь царица, и роди богатыря мне к исходу сентября. Вы ж голубушки, сестрицы, выбирайтесь из светлицы, поезжайте вслед за мной и за сестрой. Будь одна из вас ткачиха, а другая повариха. В синем вышел царь-отец, все пустились во дворец. Царь недолго собирался, в тот же вечер обвенчался. А дальше были чудеса. Город у моря стоит, красотой он всех пленит. В городе житье не худо, вот такие там 3 чуда. Есть там белка, что при всех золотой грызет орех, изумрудец вынимает, а скорлупку собирает. Давайте заглянем в новую сказку. Дурачина ты, простофиля, не сумел ты взять выкупа с рыбки, хоть бы взял ты с нее избу и корыто, наша-то совсем прохудилась. И пошел дед к синему морю. Видит, море слегка разыгралось. Стал он кликать золотую рыбку. Рыбка! Приплыла к нему рыбка и спросила: Чего тебе надобно, старче? ей с поклоном старик отвечает: Смилуйся, государиня рыбка, ругает меня старуха, не дает старику мне покою. Хочет она новые избу и корыто, наша-то совсем раскололась. Не печалься, ступай себе с Богом. Воротился старик ко старухе. Дурачина ты, простофиля, выпросил дурачина избу и корыто. Воротись, поклонись рыбке, не хочу быть черной крестьянкой, хочу быть столбовою дворянкой. Золотая рыбка, рыбка, рыбка! Смилуйся, государиня рыбка, пуще прежнего старуха сдурилась, не дает старику мне покоя. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовою дворянкой. Не печалься, ступай себе с Богом. Дорогие ребята, наше путешествие по пушкинским сказкам заканчивается. Я думаю, что после него вы полюбите их еще больше. Все сказки Пушкина прекрасны и поучительны. И в них всегда побеждает добро. Желаю вам идти по жизни только одной дорогой. Дорогой добра. И
непочтительных, только умелых и настоящих чудеса. Всего хорошего. До новых встреч. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец! Thank